Всем привет! Меня зовут Серега, и я рад видеть вас на канале Bitrate. Сегодня мы поговорим на очень интересную тему. Название видеоролика вы уже видели, и поэтому тема для вас не секрет. Но давайте начнем с того, по какой причине вы вообще нашли данный видеоролик и смотрите его. Вероятнее всего, причина заключается в том, что вы стали счастливым обладателем камеры GoPro серии 11, 12 или 13. И когда вы впервые снимали на нее свои видеоролики, днем на улице, все было прекрасно. Картинка была красивая, сочная, очень насыщенная и даже практически киношная. Но вот случилось такое, что вам пришлось выйти вечером на улицу, либо снимать в помещении, где мало света. И когда вы начали просматривать материалы, отснятые на GoPro в условиях недостаточного освещения, вы были сильно удивлены тому, насколько хуже стало изображение, а возможно даже и очень ужасным. И объективная картина заключается в том, что GoPro действительно в темноте снимает очень плохие по качеству видеоролики. И чтобы не делать из этого факта трагедию, для начала нужно понять два нюанса. Первый нюанс заключается в том, что данная камера затачивалась под другие цели и задачи. Изначально она предназначена, чтобы снимать экшен-видео днем при ярком свете. Это могут быть сноуборды, скейтборды, лыжи, может быть серфинг, любой другой вид экстремального или неэкстремального спорта, как правило, происходящий при ярком свете солнца либо лампочек. Однако, понятное дело, что данные камеры приобрели широкую популярность и их начали использовать буквально для любых целей. И поэтому рано или поздно люди столкнулись с тем, что она не умеет снимать видео в темноте. А второй нюанс заключается в том, что данная проблема имеет решение, и я сегодня вам его покажу. Для начала давайте оговоримся. Сегодня речь не пойдет про решение в виде дополнительного оборудования, такого как свет, стабилизаторы или любые иные устройства, которые позволяют добиться лучших условий для камеры. Мы будем снимать, используя лишь саму камеру и обычный монопод, но при этом мой способ позволит получить достаточно высокое качество изображения при съемке в темноте. Однако я должен сказать, что после съемки нам нужно будет обрабатывать футажи, и для этого потребуется достаточно производительный компьютер. Поэтому, если у вас нет компьютера, которым вы можете воспользоваться, возможно, мой способ не совсем подходит для вас. Однако я рекомендую досмотреть данный видеоролик до конца, чтобы понять суть решения проблемы. И, возможно, в дальнейшем вам это поможет выжимать из камеры лучшее качество. Давайте для начала разберемся, что именно мешает камере GoPro снимать хорошие видео в темноте. На самом деле проблемы две, и есть еще один нюанс. Первая проблема заключается в том, что внутри у камеры есть встроенный программный шумодав. И когда он начинает бороться с шумами, которые появляются при съемке в темноте, он делает изображение невыносимым. Оно отвратительное, пластилиновое и крайне нерезкое. Очень сильно убивается детализация, и все это выглядит ужасно. Вторая причина заключается в том, что камера неправильно управляет выдержкой, из-за чего при съемке в темноте стоит вам хотя бы немного двинуть своей камерой, как на изображении появляются дикие смазы. И такие вибрации от того, что стабилизация пытается выровнять картинку, которая на данный момент нечеткая. И тот самый нюанс, про который я упомянул, заключается в том, что многие люди боятся использовать высокие значения ISO. Сейчас стереотипно считается, что чем ниже ISO, тем лучше изображение. Однако это далеко не так. И особенно не так при съемке в темноте. Ну а теперь давайте поговорим и про решение проблемы. Для начала нужно установить на камеру GoPro официально поддерживаемую прошивку Labs. Эта прошивка позволяет открыть те функции, которые скрыты от обычных пользователей. И именно эта прошивка позволила мне добиться максимального качества изображения в темноте. Когда вы установите данную прошивку, вы сможете настраивать камеру и включать дополнительные функции с помощью QR-кода, который, в свою очередь, формируется в специальном приложении. И к данному видеоролику я прилагаю свой QR-код, которым я пользовался для того, чтобы снимать в темноте. Вы сможете скачать его по ссылке в описании под данным видеороликом. Ну а теперь к настройкам. Для съемки в темноте я рекомендую и минимальное, и максимальное значение ISO ставить равным 1600 единицам. Однако, если у вас условия будут переменными, где вам из темноты нужно будет выходить на свет и возвращаться обратно в темноту, тогда минимальное значение ISO ставьте равным 400 единицам. И подниматься выше 1600 единиц я тоже не рекомендую, потому что шумы будут очень сильно влиять на изображение, и на обработке нам будет уже трудно их побороть. Настройки резкости ставьте низкими, потому что лучше добавить резкость при постобработке. Разрешение ставьте максимальным, равным 5,3К.
И формат экрана я рекомендую 8:7, однако это не так важно, можно и 16:9 снимать. А вот угол ставьте обязательно широким, именно он использует максимальную площадь матрицы и дает максимальное качество. Частоту кадров я рекомендую ставить невысокую, 24, 25, либо 30 кадров. Это зависит от того, какая частота электросети в вашем регионе. Если у вас частота электросети 50 Гц, тогда ставьте 25 кадров. Если у вас частота электросети 60 Гц, тогда ставьте либо 24, либо 30 кадров. Это позволит устранить мерцание источников света. И баланс белого я рекомендую ставить в значение естественный, чтобы потом при постобработке настроить его самостоятельно. А теперь переходим к настройкам, которые делаются через прошивку Labs. В прошивке Labs нам нужно настроить 4 функции. Первое – это значение битрейта. Я рекомендую ставить его максимальным 200 мегабит в секунду. Для съемки с таким битрейтом нужны быстрые карты памяти, не ниже, чем V30. Следующая функция – это функция X5. Она позволяет управлять выдержкой GoPro и устраняет одну из основных проблем камеры, а именно те самые вибрации и размытия из-за стабилизации. Если мы поставим функцию X5 в значение равное 2, тогда камера сможет самостоятельно регулировать выдержку, но не сможет сделать ее длиннее, чем значение частота кадров, умноженное на 4. Если пересчитать, то при частоте кадров 30 она не сможет сделать выдержку длиннее, чем 1/120. И это практически полностью позволит решить проблему смазов и вибраций на изображении. Третья функция, которую мы включаем, это функция White в значении равном 1. Что делает эта функция? Дело в том, что матрица камеры GoPro знает гораздо больше оттенков цвета, чем есть в цветовых пространствах Rec 709 и Rec 2020. И именно эта функция позволяет сохранить все цвета, которые знает матрица. И я рекомендую это делать, и потом при цветокоррекции и обработке мы сделаем из изображения то, что мы хотим. И последняя, четвертая функция, которую мы включим, это функция Log-B в значении равном 400. Что она делает? По сути, она включает лог-гамму кривую. У GoPro уже есть свои варианты лог-гаммы кривой. Это плоский цвет или лог, который есть в камере, начиная с 12 версии. Но я рекомендую включать Log-B в значении равном 400, потому что при таком значении она сохранит больше деталей в тенях и в светлых участках. И это все. Мы включили в камере GoPro через прошивку Labs оптимальные настройки для съемки в условиях недостаточного освещения. А я напоминаю, что вы можете скачать уже готовый QR-код с настройками для прошивки Labs по ссылке в описании под этим видеороликом. Теперь, когда мы настроили камеру для съемки в темноте, нам нужно идти и снимать свои замечательные футажи. Какие рекомендации по съемке я могу дать? Во-первых, двигайтесь плавно и не машите камерой в разные стороны без лишней причины. Съемка в темноте требует все-таки плавных движений. Во-вторых, для съемки старайтесь выбирать интересные локации с каким-нибудь необычным освещением, будь то витрины, неоновые вывески, какие-то огни, фонарики и тому подобное. Потому что если даже вы будете использовать все правила для съемки в темноте, но ваша локация будет заурядная и неинтересная, то кадры все равно будут скучными и невзрачными. И третье правило: если вдруг вам потребуется снять какой-либо экшен в темных условиях, тогда повышайте частоту кадров до 50 или 60. Но имейте в виду, что картинка станет, конечно же, темнее. Ну что ж, я надеюсь, вы поснимали, нашли красивые локации, сделали красивые футажи и теперь готовы к последнему этапу, а именно обработке видеоролика на компьютере. Давайте же приступим, и я покажу, что нужно сделать, чтобы выжать из картинки максимум. Открываем программу для монтажа. Я предпочитаю DaVinci Resolve Studio. Закидываем на таймлайн те футажи, которые наснимали в темноте. Вот мои 3 отобранных футажа. Обратите внимание, что сейчас они выглядят очень блеклыми и очень желтыми. Это потому, что сняты они в лог-гамме кривой, и баланс белого был выбран естественный. Он такой достаточно желтый получается. Но именно этот материал вот в таком виде нам и нужен, для того, чтобы обработать его и получить конфетку. Конфетка будет по сравнению с тем, как камера GoPro снимает из коробки. Но давайте обо всем по порядку. Вот они, 3 футажа, и что для начала я рекомендую? Я рекомендую сделать из этих футажей оптимизированные клипы. Нажимаем правой кнопкой и здесь выбираем «Сгенерировать оптимизированные клипы». Для чего это нужно? Для того, чтобы программа меньше тормозила при работе с достаточно тяжелым кодеком H265. То есть мы сгенерируем клипы, которые будут в монтажном кодеке, и он будет гораздо плавнее воспроизводиться программой. Особенно это актуально, если ваш компьютер не очень мощный. Но прежде чем генерировать оптимизированные клипы,
рекомендую зайти в настройках и проверить, в какой формат они будут генерироваться. Вот я выбрал для себя такой, достаточно тяжелый формат. Он занимает много места, но зато позволяет видеть полное качество картинки. Вы можете настроить как-то иначе, либо использовать мои настройки. Теперь давайте сгенерируем оптимизированные клипы. Это займет некоторое время. Обратите внимание на то, что оптимизированные клипы в монтажном кодеке будут весить гораздо больше, чем весили изначально. То есть, смотрите, у меня всего лишь 14 секунд видео, и оптимизированные клипы при этом весят почти 4 гигабайта. То есть, имейте в виду, что объем жесткого диска должен быть у вас достаточно большим, если у вас материал на минуты или десятки минут. Можно ли работать без оптимизированных клипов? Да, конечно, можно. Однако будьте готовы к тому, что при попытке воспроизвести ваше видео, особенно после покраски, оно будет сильно тормозить. Теперь, после того, как мы сделали оптимизированные клипы, давайте перейдем непосредственно к их покраске. И это будет основная задача наша, чтобы сделать из данных футажей конфетку. Переходим в раздел цветокоррекции. У меня здесь уже готовая схема цветокоррекции. И сейчас я буду включать по одному каждую ноду и объяснять, зачем она нужна и что она делает. А также постараюсь объяснить, как именно настраивать каждую ноду. Первая нода — это преобразование цветового пространства. Включаем ее, и из цветового пространства, которое было изначально, программа переводит наше видео в Rec 709, а также выходная гамма 2.4. На самом деле я не претендую на то, чтобы утверждать, что гамма 2.4 это оптимальный подход. Вы можете пробовать свои подходы, может быть выбрать гамму 2.2, либо может быть выбрать гамму Rec 709. Вот здесь. Но я настраивал свои видеоролики под гамму 2.4 и оставлю пока так, как есть. Это первое. На самом деле, как видите, не сильно картинка изменилась. То есть еще раз смотрите. Выключено, включено. Как вообще добавить этот эффект в DaVinci Resolve, если вдруг вы не знали? Добавлю новый узел, покажу на нем, чтобы не переделывать свое. Вот здесь, когда мы создали узел, мы просто в эффектах ищем тот самый эффект, который нам нужен. Вот, преобразование цветового пространства. Добавляем сюда и проводим настройки. Настройки я вам показал. Эту ноду я удалю, поскольку она мне не нужна. Настройки ставьте вот такие, либо выбирайте самостоятельно, если считаете, что я ошибаюсь. Следующая нода, которую мы будем настраивать, это нода баланса белого. Я ее включаю, и обратите внимание, как картинка из желтой стала скорее такой прохладной, даже, можно сказать, холодной. Еще раз. Что нужно трогать в этой ноде, чтобы настроить баланс белого? Во-первых, можно вращать вот этот параметр, точнее тянуть его, да, то есть вот. Можно мышкой схватить и тянуть его влево-вправо. Обратите внимание, что справа, вот здесь, на RGB дисплее, наши цвета начинают прыгать вниз и вверх. То есть вот таким образом вы можете отрегулировать их, чтобы они были плюс-минус где-то на одном уровне. На самом деле, баланс белого — это очень тонкий параметр, который настраивать лучше под задачу, в зависимости от того, что вы хотите получить от картинки. Лично я хотел добиться некоторого такого синего оттенка, но в то же время, чтобы в теплых местах, там где есть фонари, был желтый цвет. И в принципе вот это реально вкусовщина. Как хотите, так и настраивайте баланс белого. Я показал лишь свой подход, то есть обратите внимание, что у меня вот здесь почти они на одном уровне находятся. Но вы можете настроить, например, в теплое увести, да, вот так. Или наоборот, еще холоднее сделать картинку. Или может быть добавить красноты. Или наоборот, зелены. Это зависит от того, какая у вас стоит задача, как вы ощущаете свой футаж и что вы хотите от него получить. Настроили баланс белого. Далее нода по настройке насыщенности. Поскольку мы снимали изначально в очень ненасыщенном виде, максимально плоском, то в этой ноде мы добавляем насыщенности нашему изображению. Смотрите. Вот здесь внизу есть усиление цвета. Я выставил его на 18,5. На самом деле это довольно много. Иногда столько не нужно. Но конкретно здесь мне это больше понравилось. И поэтому я оставил на 18,5. И также насыщенность.
75,6. То есть вот эти два параметра я на самом деле очень сильно выкрутил. Очень часто бывает ситуация, где столько не нужно. Чаще всего я добавляю насыщенности порядка 60-65, а усиление цвета порядка 10, может 12 единиц. Но вы смотрите тоже по своим ощущениям. Возможно, вам понравится мой подход, может быть, вы сделаете иначе. Настроили насыщенность, вот именно этими двумя ползунками. Переходим в раздел экспозиции. Это очень важный раздел. Вот именно здесь мы будем проводить очень важную работу по настройке экспозиции нашего изображения. Здесь мы приходим к диаграмме RGB дисплея, увеличиваем ее, зажав Alt и вращаем скролл мышки. Таким образом мы увеличиваем диаграмму и смотрим, чтобы нижняя граница изображения не пересекала, да, допустимый диапазон. Вот я, если потяну тени, оно, видите, клипается, то есть обрезается. Мы теряем детали в тенях таким образом. Вот нужно настроить ваше изображение таким образом, чтобы нижняя его граница была максимально близка к пределу, но не клипалась. То есть вот так, чтобы не выглядело. У меня это был параметр вот такой. Он здесь не клипается. Теперь то же самое делаем, но только в ярких частях изображения. Смотрите, вот. Здесь нужно смотреть, чтобы яркие части, верхняя часть изображения, то есть верхняя часть диаграммы, не пересекала предельную линию. Настраивается это с помощью колеса свет или highlight. Вращаем, видите? И вот это называется уже клипнутое изображение. При таком виде мы также теряем хайлайты, то есть яркие детали. Они клипаются и, соответственно, теряются для отображения. Вот этого нам точно не нужно, и мы должны настроить таким образом, чтобы наши хайлайты были близки к пределу, но не пересекали его ни при каких обстоятельствах. У меня это было настроено вот так. Кроме того, здесь вы можете полагаться еще на собственное ощущение. На самом деле, вы можете хайлайты, ну то есть светлые части, подтянуть ниже или выше, чем нужно, в зависимости от того, что вы хотите получить. Но если говорить про правильную цветокоррекцию, то не пересекайте пределы. Теперь, когда мы настроили нижнюю границу тени и верхнюю границу светлые детали, мы можем колесом полутонов регулировать уже ощущение от изображения. То есть мы можем его делать более темным, более светлым. И при этом, если мы вращаем полутона, мы не пересекаем допустимый диапазон. Это очень важно. Сначала настроить тени, затем свет, светлые детали, а потом уже трогать полутона. Таким образом, вы не пересечете предельные границы. И изображение не будет терять детали. Однако, конечно, вот такого тоже допускать не нужно. Это выглядит очень плохо. Естественно, вот здесь задача с полутонами поиграться и найти оптимальное значение, которое позволит получить от картинки максимальное качество. У меня это было вот такое значение. Обратите внимание, что у меня настроены полутона таким образом, чтобы изображение не было слишком темным и слишком светлым. Почему нам не нужно делать его слишком светлым? Потому что это будет выглядеть неестественно. Очень часто смартфоны любят при съемке в темноте выкручивать вот так вот примерно изображение, делать ночную съемку, какой-то полудневной. Это выглядит неестественно, я бы сказал, даже искусственно. Вот именно такой подход, по моему личному мнению, является ошибочным. То есть это искусственная достаточно картинка, которая не похожа на правду. Поэтому я старался настроить таким образом, чтобы картинка была похожа на то, как я видел ее в жизни. Примерно так я ее и видел. Кроме того, в этой ноде мы регулируем и контраст. Почему нужно регулировать контраст? Смотрите, я уберу сейчас контрастность, и картинка тоже изменится. То есть, вот вернул контрастность, вот и опять ее убрал. Таким образом, регулировка контрастности позволяет добиться некоторой киношности от изображения. Опять же, это все очень на вкус и цвет. То есть вы настраиваете контрастность таким образом, каким вам больше нравится. И не забывайте еще, что есть возможность не только настроить контраст, но еще отрегулировать ось, от которой контрастность будет меняться. И это очень сильно влияет на изображение. Тоже обратите внимание, что если выкрутить ее вниз, к нулю, она очень сильно высветляет изображение. А если поднять ее к значению единица, то тогда наоборот картинка становится более темной. Вот эту ось тоже настраивайте так, чтобы картинка была похожа на правду. Еще раз алгоритм. Сначала настраиваем тени, затем светлые детали, чтобы они не выходили за рамки дозволенного. Кроме этого, крутим полутона, контрастность и ось контрастности.
в этой ноде больше делать ничего не нужно. Когда мы ее отрегулировали, обратите внимание, как сильно меняется картинка. Вот эта нода одна из самых важных при настройке цвета наших футажей. Далее, поскольку я рекомендовал снимать в низкой резкости, в следующей ноде мы добавим детализации к нашему изображению. Что для этого нужно покрутить? Вот здесь значение средних тонов — это их микроконтрастность. То есть мы выставляем, я рекомендую значение 20. И вот в этом разделе, который отвечает за размытие, за радиус размытия, мы отрегулируем радиус размытия в меньшую сторону, таким образом, наоборот, увеличим детализацию. Давайте покажу, как было до. Вот так было до. Конечно, это не очень заметно, но вот на иголочке смотрите. А так после. Еще раз. До и после. Детализации точно прибавилось. Однако, друзья, советую вам не перебарщивать с детализацией, потому что если перекрутить, да, изображение становится таким же искусственным, как часто снимают смартфоны. И лично я считаю, что здесь важна также золотая середина. Следующая нода нужна для того, чтобы отрегулировать самые темные участки в изображении на наших футажах. Давайте объясню, в чем замысел этой ноды. Дело в том, что в самых темных местах наших футажей вместо правильных деталей и правильного цвета очень часто появляются лишние шумы. Именно цветные шумы портят картинку, делают ее такой достаточно неприятной. Так вот, чтобы уменьшить этот эффект, и нужна данная нода. И вообще давайте вспомним, что в темноте даже человеческий глаз не воспринимает в самых темных местах какой-либо цвет. То есть мы не видим цвет. Попробуйте пройтись по темной улице и посмотреть, допустим, на кроны деревьев в темноте. Когда вы будете в реальной темноте, вы не будете видеть какой там цвет. Так вот, и здесь то же самое мы давайте повторим. Мы просто уберем цветную информацию из самых темных участков наших футажей. Именно эта нода нужна для этого. То есть, еще раз, смотрите, я вот ее включил, теперь выключу. Видите, немножко синевы добавилось. Вот эта синева нам здесь точно не нужна. Включаем, синева уходит. Остались только детали, которые появились здесь благодаря тому, что имеется разная яркость. И это как раз яркостная детализация, она вполне приемлема для самых темных участков изображения. Нам здесь не нужна информация о цвете, достаточно лишь информации о яркости. Конечно, разницу вы сейчас явную такую не увидите, но она будет хорошо заметна, если в вашем изображении много реально вот таких вот очень темных мест. Вот таких. Как ее настраивать? Смотрите, здесь мы создаем ноду, открываем пункт насыщенность по яркости, выделяем пипеткой самые темные участки и опускаем насыщенность примерно наполовину. Вот здесь у меня как раз скрыты самые темные участки изображения. И именно их я обесцветил наполовину. Вот таким образом настраиваете и вы свое изображение. Вот здесь у нас уже пошли средние тона, яркие тона. Их мы не трогаем, только темные. И теперь мы приходим к последней ноде. Это нода, которая позволяет устранить вот этот вот чрезмерный шум на изображении. Весь шум устранять нам точно не нужно, но чрезмерный однозначно нужно убирать. Я использую для этого плагин NitVideo. Я установил его, и теперь у меня он появился в DaVinci Resolve. Смотрите, включаю ноду, и видите, как сильно уменьшился шум. При этом плагин NitVideo позволяет не слишком сильно терять детали. Еще раз, выключаю. Включаю. Требуется некоторое время, чтобы плагин сработал. И обратите внимание, что при включении шумоподавления воспроизведение в реальном времени вряд ли будет возможным, потому что это очень сильно нагружает ваш компьютер, и, скорее всего, большинство современного железа не будет вывозить воспроизведение в реальном времени с включенным шумоподавлением. И в связи с тем, что воспроизведение в реальном времени будет работать очень плохо, я бы рекомендовал настраивать шумоподавление в конце, потому что его можно спокойно выключить, крутить картинку, как вам угодно, а потом включить уже после того, как вы настроили остальные параметры. Как настраивать шумоподавление с помощью плагина NitVideo? Все очень просто. Давайте покажу. Добавлю новую ноду. Отключу пока эту. Находим эффект удаления шума, как раз плагин NitVideo. И здесь я лично не советую сильно заморачиваться, во всяком случае, в формате съемки не коммерции. Если коммерческий у вас проект,
то тогда, конечно, вам стоит более глубоко поковыряться в том, как работает нит-видео. Но для нашей задачи вполне достаточно сделать вот как. Нажать на эту кнопку, нажать автопрофайл. Здесь, возможно, вы захотите выбрать какой-то другой участок для анализа. Вот так, например. И после этого нажать Apply. Все. Таким образом, мы достаточно быстро настроили шумодав. На самом деле, конечно же, шумодавом я экспериментировал по-разному, но для сегодняшнего урока вполне достаточно именно такого подхода. Если вдруг результат вам сильно не понравился, делаете очистку и заново настраиваете noise profile. Не автопрофайл, а выбираем самостоятельно и нажимаем build profile. Вот таким образом, вот здесь видно значение, которое выставляет сам плагин. Вы можете наблюдать за тем, как меняется оно в зависимости от того, какую область вы выбираете для анализа. И таким образом вы можете влиять на то, какой результат у вас получится по итогу. Когда вы настроите правильную область, опять же нажимаете Apply и смотрите, что у вас получилось уже в DaVinci. Обратите внимание, что сейчас очень сильно размылось изображение. Это значит, что я выбрал неправильную область, потому что вот здесь очень много деталей, иголок, которые программа восприняла за шум, и поэтому она размазала все, что можно. Вот такой подход нам точно не нужен. Поэтому, конечно же, такой результат мы удаляем и настраиваем по-другому. Но я уже настроил, поэтому оптимальные значения у меня выставлены в моей ноде. И вот теперь, когда мы настроили 7 нод, давайте посмотрим, как было. Очень желтое, плоское, практически неинтересное изображение. А вот так получилось. На мой взгляд, довольно неплохо. И таким образом я рекомендую красить ваши футажи, снятые на GoPro, по тем настройкам, которые я показал. Конечно же, друзья, давайте будем честны. Сразу легко не будет. Но если вы хотите научиться красить и делать из картинки конфетку, то я вам показал основы. Дальше все зависит от вас. Берите, экспериментируйте, пробуйте, меняйте. Возможно, вы найдете более правильный подход. И тогда прошу поделиться им со мной в комментариях под этим видеороликом. Давайте теперь покажу остальные футажи, какими они стали после обработки. Здесь Исаакиевский собор. Замечательный. Итак, до обработки, после обработки. На мой взгляд, очень большая разница. И самое приятное в Питере тогда, когда я снимал, было очень удачное стечение цвета. Очень синие достаточно тени и желтое освещение фонарей. Получается как раз вот наша любимая киношная картинка Teal Orange, которую на самом деле многие не любят, но здесь она естественным образом получилась и, на мой взгляд, довольно выглядит неплохо. И последний футаж, где я шел по Невскому проспекту и снимал, направляя камеру вверх. Таким образом я красил свои футажи, таким же образом вы можете красить то, что получается у вас после съемки. Самое важное, как я и говорил, снять красивые футажи с правильными настройками, чтобы потом из них сделать конфетку. И то, что я здесь показывал, у меня уже есть на канале в формате смонтированного видеоролика. Вы можете посмотреть. Есть два видеоролика. Один снятый в Петербурге, другой снятый в Москве, где мы гуляли в темных условиях и снимали футажи для теста. Я надеюсь, вам понравился мой подход к цветокоррекции. Однако, если у вас есть предложение, как его улучшить, что можно изменить, что добавить, пожалуйста, пишите, буду рад измениться к лучшему. И это как раз и был тот самый секретный подход к обработке и цветокоррекции футажей, снятых на GoPro, чтобы получить из них самое лучшее изображение, которое можно получить при съемке в темноте. Пользуйтесь, друзья! В заключение хочу сказать, что, конечно же, данный способ, который я показал, подойдет не для всех пользователей GoPro. Я прекрасно отдаю себе в этом отчет. Многие люди хотят просто достать камеру из коробки и начать снимать свои видеоролики и без обработки выкладывать в интернет. В такой ситуации камера GoPro отлично подойдет для съемки в светлых условиях. Но в темноте лучше предпочесть ей какой-либо другой вариант. Например, те же конкуренты от DJI или Insta360. Однако, если вы готовы установить прошивку Labs, настроить камеру правильно и обработать свои видеоролики на компьютере, тогда камера GoPro позволит вам получать отличное качество и днем, и ночью, и в условиях съемки в помещении. На самом деле, камера GoPro является одним из самых гибких инструментов в
3D экшн камер. Скорее всего, даже самым гибким благодаря прошивке Labs. И самое главное, друзья, старайтесь получать удовольствие от процесса съемки и просмотра своих видеороликов. Спасибо за просмотр. Если данный видеоролик был полезен и интересен, тогда поставьте свой лайк и желательно, конечно, подпишитесь на канал, я буду признателен. И постараюсь, в свою очередь, радовать вас и другими материалами, которые будут не только про GoPro, а про все, что интересно мне в формате видеосъемки и обработки видео. До скорых встреч! Пока!